Итак, дорогие мои друзья, здравствуйте! С вами Аврора и карты Таро. У меня здесь свеча в моем пространстве есть, вот она. Я ее оставляю тут, на моем столе. И также у меня есть кельтский крест, который мне помогает считать то, что мне нужно для ответа на ваши вопросы. Итак, я прошу высшие силы дать мне правильные ответы на ваши все вопросы. На все вопросы. Итак, я буду начинать. Что происходит в жизни? Прямо сейчас, в вашей жизни. И что прямо сейчас идет в вашу жизнь? Что вот на пороге вашей жизни? Ваше состояние на сейчас, на сегодня. Вы чего-то ждете. Ждете делать какие-то дела неотложные. У вас есть какие-то неотложные дела. Которые нужно сделать, но вы себя не чувствуете в силе начать их делать, потому что вы думаете, что их так много, но чем вы дольше не будете начинать эти дела делать, тем все больше и больше вы будете чувствовать, что это очень тяжело, и все меньше будете чувствовать свою силу. Вот сразу такая вот вам идет подсказка. Вот как вы себя чувствуете, вот вы чувствуете себя так в данный момент. И сразу же пошла подсказка. Не ждите, нужно начинать что-то делать. Вот вы застыли, у вас эти какие-то дела, вот вам нужно их сделать, они у вас, прям уже они у вас, эти дела, они над вами нависли, посмотрите. Вы какое-то одно что-то начали делать, сделали, положили его, вот я это сделала, а остальные 3 дела висят, и вы просто не можете как бы встать и начать это делать. Как бы вы постоянно откладываете, делаете что-то другое, а вот это тяжелое вы откладываете в долгий ящик. И чем дольше вы откладываете, вы думаете, что вам это тяжело, но это вы только думаете, что это тяжело, потому что дорогу осилит идущий. Вот мне сразу пошел поток. Вот это ваше на сегодня. Дорогу осилит идущий. Вот так. И вы не думаете, что у вас нет сил. У вас они появятся. Как только вы начнете это делать, то, что вам нужно. А вы каждый мои девочки, каждый мальчики, которые меня смотрят, вы знаете, что что-то вы откладываете в долгий ящик. Как только вы начнете одно за одним делать, и силы появятся. Вот. Вот эти вот сразу же вышли вот эти карты. Дальше, давайте дальше. Что же сейчас идет в вашу жизнь? Первая карта. Беру одну карту. Что сейчас идет в вашу жизнь? Да, ну вы себя обкрадываете тем, что вы ничего вот в данный момент, что вы все никак не можете начать это дело, то, что вам нужно сделать. Вы себя, вот вы сами себя обкрадываете, не кто-то, вы не думаете, что кто-то вас обкрадывает, это вы сами себя, потому что вы даете силу другим людям вас обскакать на этом этапе. Вот вы как бы, знаете как, вот мне все это прям в потоке идет. Вот мы все как бы бежим, вот по этой дороге жизни мы идем, да, мы идем все, вот мы взяли этот старт, кому-то тяжело идти по этой дороге, кому-то как-то легче, кому что дано в этой жизни. Но вы знаете, у всех, в общем-то, примерно одинаковые возможности. Кому-то чего-то больше дано, кому-то чего-то меньше дано. Но вот в конечном итоге, да, вот когда мы стали на старт и стали все идти, что-то делать, у всех поровну. И вы тем, что вы думаете, что у вас чего-то нету, кто-то у вас что-то
вам не додал для того, чтобы дальше идти по вашей дороге жизни, вы себя этим обкрадываете. Вы даете другим как бы пользу в том, что вы как бы идете назад, вы вот сели и не делаете. А другие идут вперед, продвигаются, используют те материалы, которые, те ресурсы, которые дала им жизнь. А вы как бы не используете. Вот вы думаете, что вот так как-то, ну тяжело, и не могу. Но всем нам дана одинаково. Кому-то больше в том, меньше в этом. Кому-то наоборот, больше в чем-то, меньше в том. И это все компенсируется. И каждый из нас может осилить вот эту дорогу нашу. Не нужно обкрадывать себя вот тем, что вы ничего как бы не предпринимаете. Вы как бы пустили вот на самотек то, что нужно делать, на самотек оно пошло. А, кстати, мысли у вас есть, у вас очень много задумок и правильных задумок, и вы все это откладываете, и вы даете другому, вот они, вот эти мечи, вы отдали другому шанс, тот, который был у вас. Не то, что кто-то у вас украл что-то, а вы сами отдали, вы сами даете другому пользоваться тем, что вы не делаете того, что вам нужно делать, а другой этим воспользуется. Дальше. Идем дальше. Какие сразу мощно, так сразу бум-бум-бум идет все как градом сыпется все ответы на вопросы. Дальше. Возьму еще одну карту. Что еще идет в вашу жизнь? Что идет в вашу жизнь еще? Какие советы нам даст Вселенная, чтобы пройти нашу дорогу? Это нам вышла пятерка чаш перевернута. Ой, о чем это говорит? Эта карта даже в прямом движении тяжелая, но в перевернутом движении еще круче. Говорит о том, что вы уже очень давно хотите что-то поменять в вашей жизни. Хотите, но просто хотите. Вот все это как бы у вас нет силы. Вот эта карта, опять же перевернута. У вас нет силы поменять. Как-то вы не можете собраться, вот не то, что нет силы, сила есть, но вы не можете собраться с силами, поменять что-то. Вы не видите дороги вот впереди, вы думаете, что ну пойду я по этой дороге снова, и как же я перейду эту реку, которая передо мной, как же я перейду этот мостик, и вы уже об этом думаете очень долго. Я вижу вот эти чаши, которые эти чувства. Чаши – это чувства, в которых было все, там столько всего было, вы столько как бы прочувствовали всего, и горечи, и слезы, и, знаете, вот поражения какие-то, вот кто-то вас обидел, и вы все это культивируете в данный момент, все в себе, все в себе. И вот эти думы черные, они склонили даже голову, вот как бы тянет вас вот это к земле, и вы не видите перспективы. Я вам показываю эту карту прямую, чтобы вы как бы посмотрели, что перспектива у вас есть. Вы ее просто не видите. Вам нужно как-то выйти из этого состояния такого как бы ступора. Вы в ступоре находитесь. Вот опять же, не верите в свои силы. Думаете, что будет очень тяжело это сделать, но дорогу осилит идущий. И вот вы лежите, и уже давно, и так это прочно. Ну, лежите. Я говорю, лежите, это по этой карте, потому что вот лежит человек. Но вы как бы находитесь в таком состоянии, что вы не движетесь вперед, не движетесь абсолютно. А другие вас перегоняют. Перегоняют, а вы как бы стоите на месте и не знаете, туда или сюда, или вернуться, или пойти вперед. В общем, нужно что-то сделать. Нужно сделать первый шаг. Дорогу осилит идущий. Вы думаете, очень тяжело.
на самом деле перспективы у вас очень хорошие. Нужно просто увидеть этот мостик, по которому перейти, а впереди у вас новый какой-то замок. Это замок, ваш новый замок, это вы, ваше новое внутреннее состояние. Вот то, что вот сейчас такое застывшее, никакое черное такое состояние, это неправильно. Вы не должны быть в этом состоянии. У вас вот впереди новый замок, это новый замок вашей души. Вам нужно перейти, собраться с силами. Вот и все. Собраться с силами и сделать этот шаг через этот мостик. И все пойдет потом шаг за шагом пойдет. Нужно уйти из этого застывшего состояния. Вот. А судьба вам дает шанс, посмотрите, вы просто его не хотите взять, что ли. Ну, не то, что вы хотите, просто вы уже не верите. Вы не верите в свои силы, что они у вас есть. Они у вас есть. Давайте возьму еще одну карту, которая скажет, что точно вам нужно сделать. Вот именно какую дорогу именно взять. Какую дорогу взять. Я прошу высшие силы, дайте мне подсказку, дайте мне понимание того, что вы мне говорите, понимание через карты Таро, понимание, точное понимание, точную подсказку. Угу. Опять же, четверка безрадостная. Ну что сказать, вот она четверка. Вот эти четверки, которая постоянное безрадостное состояние. Я хочу поймать мысль, которая мне, вот она вот у меня тут кружится. Выходить из состояния безрадостного. Как? Вот это состояние у вас вышло застывшее. Какой-то обман идет, девочки, вот обман. Вы себя обманываете, что все как бы все нормально. Скажу, что мне идет. Скажу, неприятные вещи идут. Вы как бы себя усыпляете чем-то. Вы, наверное, принимаете какие-то препараты, которые, да, препараты применять, когда состояние бессонницы, когда состояние нервного срыва, это да, оно помогает. Но я здесь вижу, что какой-то идет обман, безрадостное состояние, которое вы пытаетесь сделать иллюзию радости. Это очень такое состояние, которое оно приносит больше вреда, чем пользы. Эта иллюзия радости, она никуда не ведет. Это не то, что вы добились чего-то и радуетесь, в конце концов. Это просто такой вот гормон какой-то, ну нормально, все хорошо у меня, которая никуда не ведет. Это дорога в никуда, это иллюзия вот этой радости, которая... Ой, как-то надо от этого выходить, девочки. Еще одну карту возьму, что-то тяжело. Такое пришло, что правда жизни. Вам нужно чему-то подучиться, у кого-то взять какие-то духовными, наверное, практиками нужно вам заниматься, чтобы вот эту иллюзию радости вытеснить и настоящую радость жизни приобрести. Духовные практики вам помогут. 100%. Вам советуется обратиться, я не знаю, как правильно сказать. Знаю, конечно, но
как сказать, религия, не религия, нет, я не могу сказать, это какие-то духовные практики, вот именно. Каждому подходит своя. Это же общий расклад. Каждому своя духовная практика подойдет. Кому-то йога, кому-то какие-то другие учения, какие-то буддистские другие. Ну, очень много сейчас вы можете найти. И вас это может вывести из этого состояния, вот такого застывшего, что вам не хочется ничего делать. Ничего не хочется, просто вот так вот себя как-то радовать какими-то субстанциями. Меня понимают, кто это делает, он меня поймет, о чем я говорю. Вам какие-то вот духовные практики 100%. Вот это была подсказка на сегодня. Кому-то очень это пригодится. Спасибо вам огромное за внимание. Всегда ваша Аврора. И до следующих встреч. И я благодарю высшие силы за то, что они мне дали правильное понимание этого расклада.